Обычного выступления сегодня не будет, поэтому загляните в описание. Что ты от меня хочешь? Отвали! Что ты вообще такое? Ты знаешь мое имя. До этого 2 октября. Это снова будет скучный, обычный день. Снова в колледж. Спустя время. Снова в этот колледж. Снова пасмурно. Вот и он. После учебного дня. Сегодня был обычный день. Я писал, читал, учил, думал. В общем, учился. Таким образом, чтобы найти x, нам нужно... Извините за опоздание. Можно войти в класс? Ах, это вы, Инки? Что ж, я бы больше удивился, если бы ты не опоздала. Ну, проходи. Это она. Спасибо. Инки. Она с родителями переехала к нам в город, когда я учился в 5 классе. То, что она приезжая, объясняет то, что она такая жизнерадостная. Она перешла в наш класс. Ее доброта и забота меня привлекали. Даже нравились. Но... Ровно тот же год она начала встречаться с моим одноклассником Эррором. Кстати говоря о нем, он и до этого был конченым подонком, то после того, как они начали встречаться, вообще цепи сорвался. Теперь любой взгляд на его девушку, и он начинает бычить. Как же меня это достало. That I'm at an all-time